Провожу аускультацию легких. Аускультация проводится справа налево, сравнивая правую сторону с левой, либо же здоровую сторону с больной. Попрошу пациента дышать неглубоким вдохом, просто обычно через нос, когда я буду просить. Начинаю выслушивание с надключичной ямки. Вдох, выдох, вдох, выдох. Подключичная ямка, вдох, выдох, вдох, выдох. Перехожу на второе межреберье, вдох, выдох, вдох, выдох. Третье межреберье, вдох, выдох, вдох, выдох. Далее я попрошу пациента поднять руки. Перехожу на подмышечные впадины. Передняя аксиллярная линия, вдох, выдох, вдох, выдох. Средняя аксиллярная линия, вдох, выдох, вдох, выдох. Теперь попрошу пациента повернуться. Выслушивание сзади, со спины. Начинаю опять же с верхушки легких. Вдох, выдох, вдох, выдох. Попрошу пациента скрестить руки в межлопаточном пространстве. Сравниваете обе стороны. Далее от угла лопатки. Вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох.